Ребята, молодцы, побежали, то есть и доказали, что уверенно выиграли подгруппу. Этот матч уже для нас в турнирной таблицы ничего не решал, за счет чего вам удалось настроить команду на то, что они играли ничуть не хуже, чем в предыдущих матчах Лиги Чемпионов. Ну, Какие-то лишние слова там не говорили, как в качестве настроя сказали, что дома наш болельщик закончит сезон на, на положительных эмоциях. То есть ну, ребята прекрасно понимают адекватно оценивать всю ситуацию, которая есть. И выше и доказали сегодня. Сегодня поддержка дала значительную роль в игре команды. Да. Спасибо огромное болельщикам, что даже в такую погоду пришли, поддержали. То есть это приятно. Приятно для каждого игрока. Групповой этап завершен. Набрали 16 очков, забили 16 мячей. Какие итоги можете подвести? Ну, какие можно итоги подвести? То есть групповой этап закончился. Начинаются другие игры. То есть ждем, ну, конечно, думали. И... Ой. Можно так сказать, не думали. Ну, ждем. Ну, страница переворачиваем и начинаем с чистого листа в январе месяц. То есть все заново, ребята, это не только выигрывать, выигрывать, выигрывать. Выигрывать это хорошо, но еще нужно прогрессировать в каждой игре, добиваться успеха в плане прогресса, личного прогресса, для того, чтобы вырасти в хороших игроков. Если так загадать наперед, то как вы считаете, по амбициям, по возможностям, до какого раунда может дойти наша команда? Ну, от многих слагаемых зависит. И соперник, и состояние, травмы игроков. То есть, ну, Загадывать не хочу. Хотелось бы дойти до максимума, до финала. Какие сейчас планы у команды? Ребята получат отпуск, когда потом собираетесь, будет сбор? Планы завтра выходные, послезавтра в 10 утра сбор. То есть еще остаются 2-3 дня будут работать в таком легком режиме. В связи с тем, что еще игры за дубль есть, могут ребята некоторые будут задействованы за дубль. И в отпуск до 10-12 числа января.